Вот эта плоскость, координация, плечо левой руки, ладонь правой в одной плоскости, видно? То есть вот эти все гуляния здесь сразу убираем, вот оно. И я нажимаю на него вперед. Сейчас делаем такую вещь, делает уже левая гунга, ну в смысле левая гунга имэнь. Делаем такую вещь, человек становится в позицию гунга имэнь, подходим к нему, становимся к нему в такую же позицию. Он упирается мне в плечо, здесь выше локтя. Симметричный парный упор. Я то же самое делаю. Встали и начинаем выстраивать структуру. Постепенно начинаем друг на дружку давить. Всей вот этой массой. То есть представьте себе, да, форма называется, как она называется? Открыть дверь плечом, да? Толкнуть дверь плечом. То есть мы в буквальном смысле, представьте, ну, видели, как люди двери выбивают, да? Вот подходим и так, да? Ну, я утрирую, конечно, но смысл в чем? Нечто очень массивное мы толкаем одной рукой вперед и чуть-чуть наружу. Вот здесь чуть-чуть наружу присутствует движение, видно? Этой вперед и чуть-чуть вверх. А это наружу и вниз. Как обычно расклинивание получается такое, видите? То есть сначала идет ань, я вроде бы осаживаюсь вниз, а потом чуть-чуть као. За счет этого его отбрасывает. Когда ходишь по диагонали, корпус движется по линии практически соединяющей стопы. Когда мы стоим в гунбу, получается, да, в правую позицию. Когда мы стоим в гунбу, партнер перед нами. То есть там мы становились вот так, и у нас получалось как бы, ну, здесь все понятно, да? Вот. Это диагональная позиция, это аобу. Когда мы стали в более узкую позицию, гунбу же уже, нам приходится больше поворачивать спину, больше проворотов в пояснице, что создает определенные трудности именно физического плана. Больше нагрузка на мышцы спины. Вот мы стали. Выстраиваем позицию. И теперь смотрите, что происходит вот в двух руках, чтобы вы все время не пытались чисто вот лобовое толкание делать. Локоть загрузил, пошел вниз и немножечко отжал наружу. Но эта рука работает не сама по себе. Упрись хорошо. Вот сейчас я даже одной рукой это буду делать. Смотрите, я одной рукой давлю. Бесполезно. Теперь я загрузил локоть и чуть-чуть повернул корпус. Что происходит? А теперь вот как только он поплыл, в этом месте я ставлю ладонь. То есть я сначала должен его сдвинуть, вот как мы здесь тоже делали. Я говорил, что сначала должно быть какой-то миллиметр-два, чтобы движение пошло, а потом вы, например, вы высекаете, да? Здесь та же тема. Вот здесь толкать, это самая будет трудная работа. Упрись хорошо. Видите, да? Как бы никак. Как только я его руку начинаю отжимать, вот так, его структура расклинивается, спина получается фактически. И в этом месте, вот, толкнуть гораздо проще. Поэтому первое движение идет внизу, второе вверху. Ну, не совсем подряд, как бы, они внахлёст друг друга идут. Но все равно локоть чуть-чуть раньше. Из позиции саньбо багуань поочередно. Вот мы делаем то, что мы сейчас сделали. Мы делаем так. Потом друг на друге. Так, давайте с этой стороны, да, чтобы все видели. Верхняя рука скользит. То есть я зафиксировал локоть его. Скользнул поверху. Здесь мне мешает моя рука, поэтому в этом месте я ее бросаю. Вот я как бы ее подрезаю. Ну вот так, да? Понятно подрезание откуда берется? Подрезаю. Подсаживаюсь. Выхожу на плечо. И выталкиваю. Он делает потом то же самое. Опять встали. Поехали, ты делаешь. И выталкиваю. То есть ходим друг на друга по очереди.